Без почвы и полива я обречена. Только представьте, уже через несколько дней произойдет непоправимое. Морщинки, трещинки, дряблости, тусклый цвет лица. Я увядаю с каждым часом, и нет волшебного крема или капель, способных продлить мой век. Это так трагично и необратимо. В самом деле сейчас можно найти компромисс, пышную внешность и желанный флер запечатлеть в изящном воплощении.